твою мать! Андон, блядь! Я ж там весь магазин измазолила. Ёб твою мать! Да что я буду делать, блядь? Едь! Ни хрена себе! Тихо. Блядь. Мнение экспертов относительно урегулирования обоих ближневосточных конфликтов немного, излагают московские новости. Напоследок заглянем в деловую газету РБК «Дейли». Сегодня нашим гостевом звании. Ё-моё! Пешком, блядь, пройти, меня размер. Ёб твою мать. Тут здесь горцует, блядь. Мама коника. Интересно, они тоже сюда? Куда нахуй, ёб? Фу, тут! Пиздец! Ёб твою мать! Ебать колотить, сука. Почему 5? Бабушки Люды и дедушки Валеры? Опа! Опа! Опаньки! Вот это да! Видел авария какая? Блядь! Блядь! Алло. Привет. Ты едешь или чё? Я тебе перезвоню. Боком. Ёбаный в рот, блять, урод ты. Ёб твою мать. Да, авария. Нихуя. Сука. Придурок, сука. Говно, блядь. Открой ему пакет.
Ну ты чё, куда летишь-то, блядь? Ебаный в рот, а? Пиздец, блядь. Ну, так тут идешь, чтобы неправильно туда кладем. О, блин. Что делать? Помогать, чё? Игорек, аккуратнее. Живая? Так. Максим остановился. Отключено внешнее питание. If you like the video, then please like, comment, and subscribe below. Thanks! Ебать олень. Ёбаный в рот, блядь, урод ты. Ёб твою мать. Да, авария. Нихуя. Сука! Гандон, блядь. Открой ему факел. Ну ты чё, куда летишь-то, блядь? Твою мать. Да что я буду делать, блядь? Ед! Ни хрена себе. Тихо. Блядь. Мнение экспертов относительно урегулирования обоих ближневосточных конфликтов. Их немного, излагают московские новости. Напоследок заглянем в деловую газету РБК «Дейли». Сегодня нашим гостевом звании. Я тебе перезвоню.
горцует, блин. Мама коника. Интересно, они тоже сюда? Куда нахуй, ёб... Фу, тут пиздец. Ёб твою мать! Ебать колотить, сука. Почему 5? Бабушки Люды и дедушки Валеры? Опа! Опа! Опаньки! Вот это да! Видел авария какая? Блядь! Блядь! Алло. Привет. Ты едешь или чё? Уебан, блядь. Сука. Ёб твою мать! Андон, блядь! Я ж там весь магазин измазолила.